Вот выбрала перевод Зинаиды Миркиной. Элегия для Марины. Вздымал нас ввысь, все смеренно, все постоянно, в космическом целом. И наша внезапная гибель святого числа не уменьшит. Мы падаем в первоисточник, и в нем, исцелясь, восстаем. Все это игра невинно простая, без риска, без имени, без обретений. Волны, Марина, мы море, глуби, Марина, мы небо, мы тысячи весен, Марина, мы жаворонки над полями. Песня, догнавшая ветер. О, все началось с ликования, но, переполняясь восторгом, мы тяжесть земли ощутили и с жалобой клонимся вниз. Ну что же, ведь жалоба — это ведь тоже предтеча невидимой радости новой, сокрытой до срока. Тоже хотят восхвалений, Марина. Боги, как школьники, любят, чтоб мы их хвалили. Так пой им хвалу, расточайся в хвалениях вся до конца. Все, что мы видим, не наше. Мы только касаемся. Как трогаем свежий цветок. Я видел на Ниле в Ком-Омба, как жертву приносят цари. О, царственный жест отречения! Так ангелы метили души, которые должно спасти им легким мгновенным касанием и только. И отлетали далеко, нежный рассеянный жест, в душах оставивший знак. Вот наше тихое дело. Если ж, не устояв, кто-нибудь хочет схватить вещь и присвоить себе вещь, убивает его, мстя за себя, ибо смертельна сила, сокрытая в вещи. О, мы познали ее, эту могучую силу, переносящую нас в вихре за грань бытия, в холод ничто. Как это влекло нас сквозь ледяное пространство преджизни к новым рождениям. Нас эти глаза без лица, без числа, зрящие, вечно поющие сердце целого рода вдаль, точно птиц перелетных к неведомой цели. К новому образу
преображение парящее наше, но любовь вечно нова и свежа, и не должна ничего знать о темнеющих безднах. Только могилы ветшают там, под плакучей ивой, отягощенные знанием, припоминая ушедших. Сами ж ушедшие живы, как молодые побеги старого дерева. Ветер весенний, сгибая, свивает их в дивный венок, никого не сломав. Там, в мировой сердцевине, там, где ты любишь, нет приходящих мгновений. Как я тебя понимаю? Женственный, легкий цветок на бессмертном кусте. Как растворяюсь я в воздухе этом вечернем, который скоро коснется тебя. Боги сперва нас обманно влекут к полудругому, как две половинки в единство. Но каждый восполниться должен сам, дорастая, как месяц ущербный, до полнолуния, и к полноте бытия приведет лишь одиноко прочерченный путь через бессонный простор.